Всем привет! Вы на канале «Из города на дачу». А где ты там есть? Я здесь, в яме. Мы идем к тебе. Привет! Привет. Дело в том, что мы планируем до наступления холодов провести воду в дом. Поэтому нужно будет прокопать такую траншею вдоль дома и, конечно же, еще окультурить вот эту яму. Потому что здесь она у нас совсем уже разваливается. Это ей сколько уже? Года 3 так коробок прожил у нас, какой да? 3? 7 Больше? лет. Счетчик 7 стоял, предыдущий 6. Точно. А это уже новый, да. Как быстро летит время. 3 года, 7 лет за 3 года. Да, мы делали этот короб 7 лет назад. Выполнен он был из ОСБ и обит такой клеенкой. Но, как видите, со временем оно уже все пришло в негодность. Такая труха прям. Да. Это и следовало ожидать, да, Ром? Ну, за 7 лет еще нормально, но и пожило. Да, просто здесь появилась щелка, и туда заливалась охотно водичка. И стояла там долго, а мы не могли это проследить, да, Ром? Поэтому вот так он пострадал. Хотя сам короб, да, давай покажем зрителям, он довольно-таки еще даже ого-го. Хотя и набиралась яма водой, но уцелел. В этот раз мы уже будем делать такую капитальную яму. Выложим ее со шлакоблока, а потом еще сделаю железный каркас, чтобы со временем тоже не раздавило. Поэтому сейчас такая задача обкопать эту яму еще на ширину шлакоблока, потом уже вытащим короб и хорошенько забетонируем. А у нас тут, кстати, еще розочка растет. Ну, вы уже знаете, что у нас такие розы, они хорошо развиваются, и у нас их 2, а это вот 3. И здесь ей совсем не очень хорошо. Поэтому, скорее всего, что я отсюда ее пересажу. А вот здесь ее соседка растет, роза, и ей тут классно, отлично, хорошо разрастается. Я, кстати, ее немножко тоже уберу лишние ветки, вот. А еще у нас тут, кстати, помидоры есть. Вот, выросли. И там тоже кустик с помидорчиками. Ну, вот они, помидорчики. В общем, где населись, там и выросли. Урожайный был год на помидоры. И вот несколько веточек можно здесь будет с розы убрать. А то она хочет уже укореняться и еще пускать поросли, а нам пока это не надо. А еще посмотрите наши розы. Вот, как солнышко, как теплая погода стоит, так они и раскрываются. Хотя я уже думала, все, их сезон прошел, но нет. Они раскрываются постепенно. И вот еще бутончики. Ой, красота, какие красивые. Супер. Так, ну что, Рома, работа началась? Да. Погнали. Я вначале вытащу вот это железо тут по бокам у меня. Я закапывал, чтобы не сильно обваливалось. А я выкопаю розу. Кстати, копать супер, отлично. Земля прям, о, класс, выкопалась. А, вот да. Вокруг тебе нужно помочь выкопать, да? Да. Ага, все. Ширину только вот эту. Ага, мы поняла. Выложим, а потом уже будем смотреть. На первый взгляд здесь кажется, что работы, как кот наплакал, можно справиться и за час. Но на самом деле это не так. Так как наш участок находится на скале, поэтому под небольшим слоем грунта, конечно же, находится пласт камня. А это усложняет процесс работы, поэтому лучше здесь работать вдвоем и использовать побольше инструментов. И здесь напрашивается пословица «любишь кататься, люби и саночки возить». Поэтому, если мы хотим водичку в дом, а также канализацию, приходится немного попыхтеть. Ну что, Ром? До половины уже выкопали. Дело. Мы думаем сейчас немножко подкопать, а потом, чтобы вытащить этот ящик. Уже проще. Уже уже вот даже земелька сыпется. А тут давай ломиком сейчас тебе помогу. Ага. Персик, что там? Что-то происходит. Потихоньку. Туда. Давай вдвоем. Видишь, пошло. Да. Пошел. Сейчас я оттуда, чуть-чуть отсюда. Оп. Наработались, нет сил говорить. Оп. Не могу сам.
А ну, давай. Ура! А я одной левой. Чтоб мужчины делали без женщин. Давай, заваливай сюда. Ты со мной чуть не... Вали. Персик, текай. О, теперь будет легче Да, копать, да? все, теперь красота, наконец-то. Сейчас поснимаем можно. чуть-чуть отсюда быстренько. Да, да, И да. всё. А то переживаешь за эту трубу. Я боюсь этой лопатой или ломиком ее наштыркнуть. Так, а ну-ка, стой. А как так стать, чтобы... Да, я уже стал. Ты сам хочешь? А я туда пока отнесу сам. все лишнее. Ага. Я буду так сбивать вниз. Мы тут А какую-то потом- личинку нашли. И походу это какой-то слизняк. Улитка, наверное. Вот у нее, глянь, образовывается этот. А, это слизняк. Улитка. Образовывается. Слизняк. Надо его уничтожать, потому что слизняки делают беду. Ой, ой. Все, Ром, нету короба. Ну и хорошо. Ну, спалим сегодня Персик, вечером. текай. А я персика не... А, он теканул. Все, я думала, придавила персика. Смотри, как Молодцы. легко. Я раз, подбираю по чуть-чуть Да вообще и красавчик. выбрасываю. Так, пойду найду Роме совковую лопату. Ею будет легче работать. У нас вообще, вы знаете, день должен был начаться вообще по-другому. Я, видите, как при параде, накрашена, вот, накрасилась. Думала, пойдем на прогулку. Сегодня отличная погода, поэтому думали, проснемся, покушаем, попьем кофе и с собачками пойдем прогуляемся по такому солнышку. Но потом думаем, так, солнышко, погода, эти теплые дни, они прям как дефицит сейчас. Сейчас в любое время может мороз стукнуть, а мы же хотим начать строить уже эту комнату, вернее, ремонтировать. Вот, и нужна вода, подвод воды. И мы думаем, успеем, не успеем мы, или не успеем мы сделать эту воду. В общем, и решили, Рома говорит, ну давай немножко я покопаю эту траншею, и потом пойдем на прогулку. Я говорю, ну раз ты будешь копать, то и я пойду тебе помогать. Вдвоем-то быстрее. Вот, в общем, вот такая с накрашенными губами, в розовой кофточке я сегодня работала на траншее, помогала Роме. Так, а где же искать его лопату? Так, здесь ее нет, пойду в дровник. Так что напишите, у вас так бывает? Проснулся, потянулся, думал, день пойдет вот так, а все вышло совсем иначе. Я думаю, что и у тех, кто живет в своем доме, и у тех, кто живет в квартирах, такое часто бывает. Так что, если что, делитесь, пишите в комментариях. А в прошлом видео мы показывали, как Рома залил фундамент под будущую беседку. Мы очень обрадовались, что успели сделать это к холодам. А сейчас мы убираем все уже ненужные подпорки для следующих, так сказать, манипуляций. Но что мы будем делать, Рома сейчас вам все расскажет. Такая у нас получилась опалубка, как мы уже показывали в прошлом видео. Это для нашей будущей как раз беседки. И сейчас нужно всю вот эту землю сгорнуть сюда в середину. И будем выравнивать. А также вот ту землю, которую мы с ямой забираем, будем сюда высыпать. Оно со временем хорошо утрамбуется. И потом зальем верхний финишный слой. Так потихоньку работает, движется, да? Да. А тяпкой лучше, да? Или лопатой? Тяпкой? Не знаю. Я смотрю на тебя, мне кажется, лопатой лучше. Потому что я здесь стою, подгребаю тяпкой туда. Зато у тебя ровненько Не получится. лучше. А у меня тяп-ляп. Все хорошо. Вот, это что. Вот ты знаешь, Рома, я так тебе скажу, вот ты делаешь не тяп-ляп. У тебя максимально все основательно. Просто ляп, просто тяп. Капитально, как ты говоришь. После того, как мы выровняли площадку, сюда нужно было перевести землю с новообразованной кучи. Так как впереди идут дожди, и если это не сделать сейчас и сразу, то земля намокнет, и перевести ее будет намного сложнее. Так что приходилось работать с небольшими паузами, зато к вечеру мы выполнили всю работу.
хочу показать. Пока убирала чернобрывцы свои, бархатцы. А здесь они насеялись и уже по новому кругу пустили росточки. Вот что значит влажная среда, все быстро растет. Вот, ну, конечно, уже похолодание, они не выживут. Вот, но вот так становится уже красивенько. И, кстати, я хотела перекапывать этот участок, островок наш для цветов. Но я вспомнила, что здесь я высаживала, ой, как их называют, нарциссы. Вот, и поэтому я боюсь что-то нарушить. Поэтому уже по весной уже посмотрим, как оно, что будет. Вот, и тогда уже перекопаю. Пусть уже травка будет здесь. Тоже здесь отмульчирование. Разрослась газонная травка. Так красиво растет, но она здесь, конечно, не нужна. Так, ну и погнала дальше убирать. Так, уже максимально повечерело. Я принесла лопату и все-таки решила сейчас пересадить хризантемы. Вот этот кустик и там вот еще такой красненький. Плохо видно. Вот, пересажу их сразу же на свое место и все, пусть они там дальше и растут. Было темно, я не снимала, как пересаживала. В общем, вот здесь поселились хризантемки. Эти белые были здесь, а вот остальные, те вот кустики я уже сюда пересадила. И вот эти красненькие цветочки. Вот, и мой палисадник с хризантемами здесь пополняется. И я думаю, что здесь это не последние хризантемы. У меня есть такая идея, как вот, вернее, есть такая картинка, вот как я вижу этот участок. Поэтому я буду пробовать все это сделать и надеюсь, что у меня это все получится. Вот сейчас осенью все, конечно, выглядит так. Немножко пасмурно, уныло, но по-своему красиво. И в следующем году добавятся новые. И здесь уже получится та картинка, которую мне бы уже хотелось здесь видеть. Я думаю, что это неплохая идея иметь отдельный участочек именно для хризантем. В общем, если у вас есть такой опыт, то делитесь в комментариях. А еще я сегодня планирую отремонтировать дверь в наш сарай-дровник. Так, сейчас свет включу и покажу, что тут с ней произошло. В своих комментариях вы писали и спрашивали об этом. Дело в том, что у нас был сильный ветер, и дверь была немного приоткрыта, и оно как рвануло ветром и вырвало все навесы. Можно сказать, как говорят, с корнями, да, вырвало. Вот так и у нас. Вот такая вот беда произошла. Видите, здесь навес на месте, а вот здесь вырвало. И нужно сейчас это все подремонтировать, подлатать, как-то хорошенько стянуть, чтобы повесить обратно. И как раз недавно у нас появился новый инструмент. Это реноватор аккумуляторный или многофункциональный инструмент, его еще называют. Вчера я немножко его же распаковал, посмотрел, попробовал, как он работает. Так что сейчас, наверное, применим его как раз и проверим, как говорят, в действии. В комплекте идет сам реноватор, зарядное устройство, аккумуляторная батарея и вот дополнительная ручка, чтобы было удобней и надежнее работать. И еще вот такие интересные 3 насадки. Вот такая. Потом такая насадка немного пошире, заостренная. Это, наверное, чтобы, может быть, краску снимать или что-то еще. И вот такая насадка шлифовальная. Так, одеваешь такие наждачки. Вот, и можно шлифовать, где-то даже в углы подлезать. У нас есть одна шлифовальная машина, но она такая круглая, поэтому в углы не залезет. А это раз, и можно будет где-то подшлифовать. Обязательно нам тоже это пригодится. Я вот думал, что с этой штукой сделать. Получается, вот эта часть, она хорошая,
держится хорошо, а вот это рэпнутое и отломанное. Вот, и нужно сейчас реноватором это хорошенько выбрать. Если, к примеру, взять пилу, то я никак не отпилю, да, вот так вот по чуть-чуть. Ни электрической, ни аккумуляторной пилой, ни обычной не получится у меня так аккуратно выбрать. А с помощью этого реноватора надеюсь, что получится. Так, одену аккумулятор и вот возьму вот эту самую такую маленькую насадку. Одевается она легко, вот этот рычаг помещаешь наверх и одеваешь насадку, и рычаг теперь возвращаешь. О, все, держится. А ну проверяем. О, вот это вибрирует. Так быстро-быстро. Частота колебаний от 4 до 20 тысяч в минуту. 20 тысяч за 1 минуту. Вот это да. Как реноватор работает, тоже очень интересно. Ты его запускаешь, подводишь к тому месту, которое тебе нужно выбрать или пропилить, и направляешь, вернее давишь туда совсем потихонечку, не сильно, а он работает сам. Ну давайте, так, вот эту сейчас облицовку уберу. Так, посмотрим. Сам буду первый раз в жизни работать. Ну, видели, он прям туда сам заходит. Интересно. Мне уже нравится. И теперь сверху тоже выберу. А сейчас еще хочу показать на примере вот такого листа, как эта насадка справляется. Вот смотрите, запускаю и так потихонечку просто вперед подаю. Так, вот теперь уже совсем другое дело. В общем, очень понравилась мне эта штука, реноватор. Мне Викочка уже давно говорила, давай его приобретем. Я все как-то не хотел, думал, зачем он нужен. Оказывается, вот и сегодня пригодился. И вообще, я уже даже знаю, где его еще применить. И он понадобится еще не один раз, это точно. Вчера мы повесили дверь. Ночью уже не стал прибивать. Как она называется? Облицовку. Сейчас обратно ее помещу. Потому что она тоже у нас оторвалась. Мы делали ее, кажется, прибивали степлером на такие маленькие гвоздики. Но она тоже отлетела. Сейчас верну обратно и будет уже более-менее красиво. Надо будет еще покрасить тоже заново. Супер. Наш бедный, потрепанный немножко дровник выглядит намного лучше после такого ремонтика. Наконец-то все появилась облицовка, дверь на месте, и не знаем, какая будет зима. Вот, ну теперь точно ничего не слетит, не разболтается. И еще знаете, что Рома принес сюда вот эту вот зеленую лавочку. И мне очень понравилось, что она здесь на этом месте. Я хотела ее перекрасить, но смотрю, что как раз очень красиво она гармонирует. Вот эти красные яркие оттенки с ярким зеленым. Поэтому пусть так и остается. Очень симпатично. Думаю, что здесь она как раз и приживется. Ну, а уже весной, возможно, как-то обновим покраску нашего дровника. Вот. А если у нас появится сарайчик, отдельно угольник и дровник, то я бы очень хотела, чтобы это был мой садовый домик. Расширили мы нашу яму, хорошенько ее подровняли. Особенно трудно было вот тут снизу, где идет пластушка. Тут уже и ломик пригодился, и другие тоже инструменты. Но теперь подошло время обкладывать эту яму шлакоблоком. Поэтому бетономешалка
меняет свою дислокацию. И мы поедем туда, к началу нашего участка. Бетономешалка будет стоять с той стороны, а вот с этой буду складывать шлакоблок. Временно заборчик тоже переедет. Не знаю, ну, наверное, штук 30 сразу привезу блока, а потом уже буду смотреть, сколько не хватит, буду довозить. Фух, так и устать можно. Последний шлакоблок принес и разбил его на две части. Надо ж такое. Ну ничего, заменим. Раствор буду делать сразу на целый мешок цемента, чтобы кладка хорошо держалась. Наверное, возьму пропорции где-то 1 к 2, 1 к 2,5. Так, мы идем к тебе помогать. Помощников звали? Звали. Помощники нам очень нужны. Раствор уже замесился, Вика мне будет подавать его, а я уже буду класть в сам блок, да? Да. Так Погнали. что вот тебе ведро, а вот тебе мастерок. Мастерок. Так, я тебе накладываю в ведро растворчик. Вот так, да? О, сейчас. Сейчас я тут тебе наделаю. Ничего, у тебя все получится. Ну да, я только немного приловчусь. У тебя самая ответственная работа сегодня. Если вы спросите, почему я не наклоняю, так было бы проще, но мне будет так делать как бы тяжело, поэтому чуть-чуть потратим время. Я лучше так мастерком буду накладывать понемногу, передавать Роме, но зато все будет уже путем. А то я тут и так ему тут Шкода делаю. Раствор густой, поэтому так его просто в ведро не высыпешь. Он может упасть сразу несколько ведер в одно ведро. И можем раствор разлить. Ну, у тебя бы это точно получилось бы, хорошо бы его не разлить, а Давай, у меня хватит, не получится. хватит пока. Хватит. Ну и пока Рома выстраивает блоки, я ему в этом помогаю, а наша кошка Тома контролирует процесс. Думаю, что вы заметили, что ограждения у этого палисадника доживают свои последние деньки. И у меня есть всего лишь несколько месяцев, чтобы придумать идеальное ограждение для этого палисадника. И несмотря на то, что интернет полон разных идей, свой идеальный вариант я так и не нашла. Поэтому, если у вас есть свои интересные идеи, обязательно делитесь ими или оставляйте в виде картинок в нашем телеграм-канале. Сделали мы нашу яму. Как видите, сегодня утром я еще позамазывал все щели. А теперь подошло время сделать крышку. Поэтому вначале сварю такой небольшой каркас. Это и будет саму яму держать. Ну и крышку потом на навесы будет хорошо приваривать. Я вчера уже поздно вечером, после всех работ, пересадила сюда наконец-то нашу плетучую розочку. И думаю, здесь ей как раз вот самое место. Я пересадила отсюда хризантемы, потому что, ну, не место, мне кажется, им здесь. А сейчас здесь остались те растения, которые я смотрю, что вот они хорошо здесь вписываются. В основном это хвойные и вот эти вечно зеленые кустики. Дальше я хочу убрать лишние лозы, вот эти все сухие, некрасивые. И оставлю 3 таких сочных лозы. Вот это вот мне нравится. Вот это. Ну и здесь вот еще парочку я вижу.
В общем, уберу лишнее, оставлю нужное и дам ей направление с помощью вот такой вот проволоки. Я хочу подвязать и дать ей направление, чтобы она дальше могла расти и разрастаться. Так, погнали. Вчера я сделал вот такой каркас на крышку нашей ямы. Видите, теперь будет хорошо открываться, закрываться. Навесы приварил. А вот этот кусок профильного листа, который я отрезал, я сейчас прикреплю на этот каркас с помощью заклепочника. Потом хорошенько это все вымоем, и Вика покрасит. А еще на выходных к нам планируют приехать наши друзья в гости. Мы хотим вместе пожарить мясо, но иногда от углей бывает сильно большой жар. Из-за этого приходится либо долго ждать, либо держать вот так вот высоко над мангалом шампура или сетку. Поэтому сегодня я планирую сделать такую приспособу, чтобы она была сантиметров на 5-6 выше мангала. И тогда можно было бы спокойно жарить. Когда уже жар утихнет, тогда можно будет ее убирать и жарить так спокойно, как обычно. Уже давно я ее планировал сделать, но все как-то забываю или руки не доходят, а когда гости приезжают, то тогда уже поздно. Очень важно, чтобы она не занимала полезную площадь, поэтому я буду делать не с какого-то толстого уголка, не с профиля, а вот с такой обычной тонкой катанки. Вот так вот. Сейчас мангал у нас 15 сантиметров высотой. Ну, а эту приспособу где-то сделаю 21 сантиметр. Ну, вот такая подставочка под шампура или под шампуры. Не знаю, как правильно, наверное, под шампура. Да? Получилось. И на этих выходных мы обязательно ее пробуем в действии. Гляньте, класс. И держится отлично. И вообще такой вид хороший. Получился мангал на сантиметров 5-6 выше. Думаю, как раз этого будет достаточно. С прошлого года у нас еще осталось 12 углев мешка. Ой, углев мешка. Мешков угля. Это такой хороший уголь, горит хорошо. Не знаю, наверное, на зиму, конечно, этого будет мало. Но еще у нас есть такой социальный уголь. Тоже, наверное, мешков 15. Но это такой штып вместе с мелким углем. Если печка хорошо разгорелась, разгорячилась, потом можно засыпать такого штыба, ведро 2, и на всю ночь
и даже еще больше. Может еще даже на следующие полдня будет хорошенько гореть, тлеть, и в доме будет тепло. Кстати, гляньте, да, что получается с мешками. Их тоже хватает на одну зиму. Они раз и разрываются буквально пальцами. Поэтому тоже мы поняли, что так в мешках уголь хранить не очень удобно, потому что они просто разлетаются в разные стороны. Ну и поскольку угля у нас не так много, придется побольше топить дровами. Дров у нас немало, есть что пилить, а сейчас покажу, сколько у нас в сарае еще осталось с прошлого года. Такая еще небольшая горка осталась. Это такие напиленные дрова, которые, кстати, очень хорошо подходят и на шашлык. Поэтому мы будем их немного экономить. Но эти дровишки хороши на растопку. Они уже хорошо просохли, и такими щепочками мелкими рубишь, и хорошо разгорается печка. Вот это почти целая стена, ну и снизу тоже пол вот такой штуки у нас еще осталось. Печкой тут уже немного напиляли, такая небольшая гора. А вдвоем все-таки легче, чем одному, потому что одному надо ногой держать, тут пилить неудобно и небезопасно. Фух. Ну теперь, да, сейчас напилим, веселей. И пока дождя нету, послаживаем быстро туда, в этот. О, вот они, наши дровишечку на зиму. Очки дело? Да. Так, держите. Вот такая здоровенная у нас получилась куча дров. Фух, напилили. Я думаю, этого на зиму хватит или нет? Не хватит, у нас еще куча вот осталось, допилим. Самое главное, чтобы это все влезло в наш сарай. Давай, знаешь как? Ты там будешь с той стороны стоять с тачкой, я тебе буду передавать, а ты в нее складывать и отвозить, а потом уже будем в сарай вместе складывать. Давай, хорошо. Заодно посмотрим, вместится вообще это все или нет. Да, должно. Или я пойду там, а ты мне будешь подавать. А давай ты, чтобы ты отвозил, да? Да. Давай. Вот это дров наготовим, да? На зиму точно нам хватит. Ну, зато уже не замерзнем. Это точно. И на шашлычок, если вдруг придумаем сделать, тоже хватит. Шашлычок это мы любим. Получается, мы напилили два ряда. Вот этот полный и вот этот немножко неполный. И там еще тоже, кстати, 2 ходки осталось. Так что, думаем, этого на зиму нам хватит. Не замерзнем. Да. Но в перерыве между дровами я готовила нам с Ромой ужин. И так как времени на готовку на этой неделе было совсем мало, поэтому пользовались заготовками, которые у нас были в холодильнике. У нас был запас мойвы, поэтому я ее готовила на нашей электричке, так я называю нашу старенькую электрическую печь. И вообще очень удобно готовить на улице, особенно блюда из рыбы, потому что в помещении после готовки рыбы остаются не очень приятные запахи, а на улице это очень приятный аромат. Не могу вам передать этот аромат. И вообще я заметила, что когда готовишь на улице, то вкус какой-то совсем другой, он более ароматнее, более насыщенный. Не знаю почему. Если вы тоже это замечали, то поделитесь в комментариях.
Персик, нельзя. Но мы тебе дадим. Мы тебе оставим, обещаю. Да, обещаю, нельзя. То ты хотел со стола прям. Угу, вкусненько пахнет, да? Нельзя. Персик, нельзя. Вот как Викулечка кормит этих гавриков. Мясом кормишь их, курочкой. Некоторые вот носом крутят. Беня, а ты чего не идешь? Ты стесняешься? Да, стесняюсь. Я ему сейчас в домике положу. И вам, собачки, сейчас все будет. Вот видишь, целая кастрюля. Ох, и хвосты у них телепаются. Пойдем, и вам. Так, сейчас. Гаврюшата. Держи на косточку. Послушай, на тебе. Съедят. Присоединяйтесь. Садись после труда дня. Кушать свежее. И свечку не затухла. Ничего себе. И вам приятного аппетита. О, куда я собралась на ночь глядя? Уже так быстро стемнело, а на самом деле сейчас еще и нету 6 вечера. В общем, я решила пойти сейчас, чтобы не терять драгоценных 3 часа у меня еще есть. И работы еще вот на улице очень много, никак не доделаем. Поэтому я сейчас пойду и буду красить крышку на нашем люке, ну, в яме нашей. Вот, покрашу ее, а завтра уже посветлеет, и я покажу, как у нас там все уже получилось. Конечно, работать в темноте, да еще и в таких условиях, потому что пошел небольшой дождь, было не совсем, скажем так, камильфо, но я решила не сдаваться и покрасила крышку хотя бы в 1 слой краски. Какая у нас крышка по итогу вышла. Вообще, я думаю, что эта конструкция, она теперь прочная, надежная и, как говорится, на века. Ну и вот перекрашенная крышка тоже смотрится намного лучше, чем ее предшественница. И, в общем, оттенок тоже мы подобрали правильный, подходит под наши все оттенки вот во дворе. Ну, а вот эти части мы уже будем весной что-то с ними думать, делать либо диким камнем, вот, может быть, чем-то еще. Я вообще хотела побелить известью, а Рома говорит, нет, давай подождем весну и кое-что интересное здесь, красивую отделку придумаем и сделаем. Вот. Ну и в телеграм-канале вы советовали по поводу размера крышки. Очень был хороший совет и замечание, и мы, в принципе, с вами согласны. Нужно было крышку сделать либо полностью по периметру всей конструкции, либо даже немножко больше. Вот, потому что если будет дождь, снег, влага будет активно попадать. Но я, вы знаете, успокоилась немного, потому что Рома сделал все так прочно, и сама крышка прилегает к основанию. Даже сейчас покажу. А то мы сделали и не показали вам. Ох, такая она массивная. Вот. Итак, рама прилегает хорошо к основанию, и думаю, что и щели вот совсем небольшие. И я думаю, что влага и дождь не сильно будут пропускаться через них. Ну, а там за эту зиму как раз посмотрим, как получится. В общем, такое большое дело сделали, и теперь будем продолжать делать подвод, выкапывать траншею для подвода воды в дом. Ром, давай покажем вообще, какие у нас планы по траншее. Да, мы выроем траншею. Здесь в яме я оставил такое небольшое отверстие, специально, чтобы можно было присоединить тройник и потом вывести эти трубы. Вот здесь будет идти тоненькая труба, то есть с водой, до нашей спальни, до дальней. Получается, вот здесь, Ром? Нет, это первое. Это наша спальня. Это наша спальня, а нам нужно до дальней спальни, которую вот она, мы да? тоже уже скоро будем ремонтировать. Да. А И потом от той спальни вот туда дальше, в конец огорода, тоже будем траншею немножко пошире рыть, там уже будет сливная яма.
О, какие работы нас ждут, Рома. Ну да, ну сколько успеем, столько успеем. До морозов, до дождей. Мы не Ну знаем, да. да. Немножко мы все-таки успели, да, по теплым дням сделать грандиозные такие работы. Но с траншеей я, конечно, вообще очень боюсь здесь выкапывать. Не то что боюсь, но здесь придется прилагать тоже очень много усилий. Мы тоненькую выроем, Угу. лишь бы, чтобы шланга проходила. Ну или труба такая тоненькая. Труба для воды, Наверное, водяная. дюймовая или 3/4, я не помню, какая она там должна идти. Мастера как раз вызовем, скорее всего, чтобы он провел, подсказал, какие трубы купить. У нас есть хороший друг, мастер на все руки. Он нам уже делал, да, когда-то Да. воду. Вот, поэтому с его помощью мы как раз и справимся с этой задачей тоже. Да. Главное теперь траншею. Так, ну давай лопату, буду рыть. Раз Вика уже сказала, У меня для тебя есть другое задание. тогда нужно начинать. Ну, давай, сделай один копок такой. Вот, копни. Если я начну, я тогда уже не закончу, пока все не сделаю. Нет, называется «Положи начало». Вот. Все, начало положено. Рома копнул, а ты мне нужен сейчас для другой задачи. Мгм. Все, отлично. Тряпочка моя тряпочка. Копок. Ну, Знаешь, такое слово копок. я понял. Мгм. Ну, а для чего и нужен? Фонарики. А, фонарики. Хорошо, хоть не об железку, Ром. Ой, а Так, что я- там? Там этот самый остался, мастерок. А, это Ну вот. Шапокляк жена.